What happened to your face? I want to tell you something. Oh. Okay. I wish I could just. I can't. It's hard to say. Just say. What? Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал.